Мать оставляет годовалую дочь в доме, совершенно одну. 10 лет спустя она возвращается и видит кое-что необычное. Жители российского города Ярославль никогда не забудут эту историю. Однажды они из дома услышали громкий детский плач. Сначала им показалось, что там несколько детей. Кроме этого, плач не утихал более нескольких часов, дней. Прохожие заметили, что несколько дней в доме не горит свет, и, наконец, решили обратиться в полицию. Когда полицейские вошли в дом, то были шокированы увиденным. В темной гостиной сидел ребенок, и никого из взрослых рядом не было. Она лежала на грязном полу, дома никого не оказалось, кроме годовалой девочки. Хозяева съехали, забрав с собой все, кроме ребенка. Девочку тут же госпитализировали, там врачи сказали, что у нее было сломано бедро, у ребенка было сильное истощение. Девочка провела в этом доме совсем одна, по меньшей мере, неделю. Выяснилось, что девочку зовут Лиза Вербицкая, полиция искала ее родителей, но все безрезультатно. Они исчезли. После больницы девочку должны были отдать в детский дом, где она должна была пожить до тех пор, пока кто-нибудь не захотел бы ее удочерить. Тогда, когда девочку отвезли в больницу, Инна приходила в больницу к своему сыну. Однажды она услышала плач ребенка за стеной и пошла успокаивать его. Так они и познакомилась с Лизой, и Инна узнала ее историю. Тогда Инна начала носить девочке подгузники и игрушки. У женщины было 2 ребенка, и она никогда в жизни не думала о том, чтобы усыновить кого-либо. Но в тот день, когда Лизу выписали, Инна сказала, что настолько привыкла к девочке, что не сможет жить без девочки. Я спросила у врачей, где могу найти Лизу, и тут же отправилась за ней несколько месяцев спустя. Все вопросы с документами были улажены, и Инна привела девочку к себе домой. Когда ей было 2, она еще не могла нормально питаться, боялась громких звуков. Спустя еще год девочка пока еще не могла нормально ходить. Инна решила отдать девочку на танцы в надежде, что музыка поможет девочке справиться с трудностями, будет ее вдохновлять и поможет развиться в физическом плане. Это сработало. Благодаря танцам, заботе и любви Инны, вскоре Лиза стала очень веселым ребенком. Когда настала пора отправлять девочку в школу, никто не мог себе представить, что именно эту девочку когда-то родители оставили одну на произвол судьбы. Она отличалась внешне от других детей, поэтому привлекала к себе внимание. Некоторые дразнили ее в школе, говорили «цыганка» или «шоколадка». Но Лиза была очень солнечным ребенком, и вскоре все ее полюбили. Она не стыдится себя, сказала Инна. Когда она была маленькой, я сказала ей, что многие будут с интересом смотреть на нее, но ты не обращай внимания на них. В то же время девочка уже в 12 лет выиграла множество конкурсов, она очень талантливая, ее даже пригласили работать моделью. Вскоре после этого Лиза выиграла еще одно соревнование и стала известна как самая красивая девушка в стране, и тут внезапно появилась биологическая мать, которая 11 лет назад оставила дочь умирать от голода. Она нашла Лизу и начала говорить о своем естественном праве увидеться с ребенком. Ей, конечно же, отказали, она даже не смогла объяснить, почему 11 лет назад оставила ребенка одного и уехала. Она была лишена всяческих прав на ребенка. Теперь Лизе решать, захочет ли она когда-нибудь увидеть свою биологическую мать или нет. Именно любовь спасла этого ребенка. Невозможно поверить, что любовь избавила ее от сложной судьбы, и теперь она достигла такого успеха именно благодаря Ине. Это чудесно, дорогие друзья. Если вам понравилось видео, поставьте лайк, а также подписывайтесь на канал, где найдете еще много интересного.